Здравствуйте, уважаемые подписчики. К нам поступил вопрос. Очень часто у крыс, содержащихся дома, возникают такие симптомы, как чихание, дискомфорт, животные трут лапками в область мордочки, проявляют беспокойство, иногда снижается аппетит. Да, действительно, такие проблемы довольно часто встречаются, и связаны они отнюдь не с инфекционным заболеванием, как существует расхожее мнение. Такое состояние может быть обусловлено снижением иммунного статуса определенного животного. Это связано с множеством причин. Чаще всего это происходит с индивидуальным организмом. При этом какого-либо острого заболевания не проявляется. Такие причины могут возникать у вновь поступивших животных, когда они только приобретаются в магазине. И если уже дома содержатся животные, то в случае некорректного содержания, например, скученное состояние, это нахождение большого количества особей на ограниченной территории, происходит конфликтная ситуация, тем самым возникает постоянно стрессовая реакция и снижается иммунный статус. Также животные обладают ранговым доминированием, и тем самым вновь поступившие животные находятся далеко не в выгодной позиции. Чтобы это профилактировать, необходимо вновь каждое приобретенное животное содержать в карантинном положении. Это значит сразу не допускать его в общее количество животных, а наблюдать за ним в течение примерно 10 дней. За это время, если действительно животное является источником инфекции или является клинически больным, оно проявится. И такое животное стоит обязательно показать ветеринарному специалисту, опытному ратологу в ветеринарной клинике. Если же этого не происходит, то необходимо через определенный период адаптации это животное допускать к остальным. Очень часто такое состояние возникает у молодых животных, у животных до года. И, как правило, у животных старше 2 лет такое состояние проявляется крайне редко. Спасибо за вопрос.